Для тех наших телезрителей, которые хотели бы принять участие в освещении воды, куда можно прийти? в Александрии ну, во всех храмах нашего города, в том числе и в Покровском мужском монастыре, вот по Кременчудской, освящение воды будет два раза. Это будет 18 числа после утреннего богослужения. Ну, это где-то приблизительно в 11-12 часов дня в пятницу и в сам праздник в субботу также где-то вот в 11 начало 12 также будет великое освящение воды. Поэтому каждый желающий из Александрийцев может безусловно Прийти и осветить водичку на на весь год, потому что это действительно великий праздник и великое событие, потому что освещая воду, это крещенская вода. Я помню еще, знаете, с детства, когда вот моя мама ходила еще совсем со мной маленьким вот и она освещала воды до сих пор у меня есть водичка которая абсолютно не испортилась которая абсолютно имеет те же параметры и характеристики вот уже прошло десятки лет вот и она и она есть поэтому мне бы хотелось чтобы вот это освещение природы дорогие братья и сестры чтобы это преображение в Богоявлении нашего Спасителя, чтобы оно коснулось сердец каждого из нас и преобразило всю нашу жизнь. сделаю ее чище, сделаю ее добрее, сделаю в конце концов, знаете, такой более духовной. Я искренне вам всем этого желаю.